Вот это вот клево. Зырь! Чё валить-то? Сюда идите, смотрите. Чё вы испугались-то? Ебать. Ебать, она все сильнее. Русик, тащи быстрее. Ты долбоёб. Не туши! Не туши, не надо, сука. Не туши. Пусть колесо догорит, пожалуйста. Да ты долбоёб, пусть оно догорит. Сука, интересно, что будет? Подкидывай, давай. Да пусть подкидывает. Давай. Вообще-то твое лицо не видно. Ну, типа того. Давай, Руська. Сука, тащите тоже что-нибудь, здравия. Сука, это... Да. Жишку? Давай ты свою, у меня кончается просто. Твоего мусора подкинем. А, горячая! Твою мать! Да? Больно? Охереть! Зырь, ёбаный рот! Я никогда шины просто так не жёг. С помощью вот такой зажигалочки получилось создать... Русик, не вовремя. Охуеть. Это же просто пиздец. Я не дебил! Воняет. Пацаны, блядь, зырьте. Тут, сука, все в черном дыму, бегим нахуй. Сюда давай на колесо сядем, будем это снимать. Давай со мной. Там рили жестко горячо. Сука, я нихуя не вижу. Получилось, тихо. Сюда иди, дебил. Русик. Это просто капец, никогда такого не делали. Это пиздец. У меня такое в жизни первый раз. Еще вот столько колес.